Это с вами Фмайн, и сегодня будем играть в метель. Да. Так, начинаем сразу же игру. Так, что-то там. Погнали. Новая игра. Начать игру. Сегодня Тише. работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее Нифига. вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за Так, мной. слушаем. Наверное, Очень почудилось, внимательно. подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по Слушаем, себе. слушаем. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Блин, пацаны, браво. Сразу брависсимо создателю этой игры. Просто он такой гениальный человек. Он даже создал озвучку. Так, погнали. Кто-то лает. О, нифига себе! Это все в точь. Так, погнали. Ну-ка, все открываем. Нужно выбираться отсюда. Нужно выбираться отсюда. Тут озвучка прям на максимум нафиг. Тут прям все в точь. Так, а что надо делать? Что? Может, ящики? О, молоток. Здравствуйте. О, здравствуйте. Так, поставим лучше на место. Еще какая-то фигня. И пятерка какая-то. Так. Ну, сейчас мы разознаем, что тут, да как тут. И будем... А что-то надо с молотком делать. Так, читайте, если вы хотите. Я тут постою чуть-чуть. Если вы хотите, то читайте, ставьте на паузу. Мне лень просто читать. Твою же мать! Блин, пацаны, меня... Фух, наверное, ничего не забыла, я вроде ничего не открывал. Ящик на месте вроде. Ну, вроде бы закрыл, а вроде бы нет. Короче, я не знаю, сейчас посмотрим. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Главное, что он не заметил. Я забыл, что он там сказал. Наверное, вы узнали. Так, надо убавить чуть-чуть. Чуть-чуть убавить. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Погоди, мне тоже что-то интересно. Так, что у меня? Видимо, показалось. Он на меня так строго посмотрел. Я аж офигел. Так, надо что-то делать. У нас есть ключ. Что может ключ подойти? Может, что-то вот тут. Может, от этого ящичка вообще. Или... Да, точняк. О, какие-то полезные штучки. Изолента вот для этого, наверное. Да. Так, теперь пароль. Пароль же надо, да? Вот пятерка есть. Вроде еще 5 заметил. И семерочка. 7. И шестерочка. Вот шестерочку. 5, 7, 6. Давайте 5, 6, 7. 5, 6, 7, 5. Блин, пацаны. Так, вроде ничего не заметил. Ой, вроде все сделал. А я не знаю, какой пароль надо подбирать. Это много там вариантов может быть. Ну там 6, 5, 7, ну и 5. Давайте попробуем 6, 5, да, 5, 7. И тут вроде тоже пятерка, да. Давайте так попробуем. Попробуем. Давайте просто попробуем. Так, погоди-ка. Ну, это мы пропустим, если... Что-то Так, погоди, здесь сейчас не так. уйдем. Уйдет. Это чебур... Ну, все, уходи. Да ничего у меня нету. Уходи отсюда. Ну, вроде все на месте. Блин, ну когда на меня поворачивается, мне так страшно.
Так, пробуем мою докатку. 6, 5, 7 и 5. Давайте только не забыть. Так, погнали. 6, 6, 5, 7, 5. Давайте 7, 5. Так, 7, 5. Да блин, да как? В смысле? Так, мы это пропустим, потому что я ничего пока не открывал. Мы это пропустим. Так, пацаны, это так страшно было. Я вроде бы все сделал. Так, выходим. Я не знаю, какой, может, в обратном счете. 5, 7, 5, 6. Давайте так попробуем последний раз. Так, что там у меня? 5, 5, 7, 5, 6. Погнали. Хоть бы сработало, пожалуйста. Давайте, если сработает, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Погнали. Раз, два, три. Да блин! Не получилось. Пацаны, не получилось. Фух. Фух. Так, давайте предположим, какой будет... Давайте... Какой мы использовали? Давайте просто в назробой. Давайте, например, 5, 5, 7, 6. Давайте 5, 5, 7, 6. Давайте погнали так, попробуем. Если вам такие рубрики нравятся, это, кстати, моя новая рубрика прохождение карт, просто пишите любую карту, я пройду обязательно. Так. Здесь кто-то был? Я аж замер. Погоди. Да, здесь не было, никого не было, не было. Ну, вроде все на месте. О, боже мой, вроде все на месте, говорит этот чебурек сраный, простите. Просто я так называю всех, кто меня пугает. Давайте, например, ну я же сказал, 6, нет, погодите, 5, 5, 7, 6. Давайте 5, 5, 6, 7, тьфу ты. 5, 5, 6, 7, 6. Так, 5, 5, 7, 6. Пожалуйста. Да нафиг. Он уже бедный весь это и страдался бегать туда-сюда. Значит, давайте 5, 5, 6, 7. У нас было 7, 6, а сейчас будет 6, 7. Если не получится, давайте попробуем 7, 6, 5, 5. Да. А потом, если опять не получится, мы попробуем 6, 7, 5, 5. Я уже сам путаюсь. Так что мы сейчас это пропустим, и я вернусь к вам. Так, пацаны. Ну, вроде бы мы все сделали. Сейчас у меня запись вроде идет. Сейчас посмотрим. Да, идет запись. Так, что я говорил сначала? Давайте попробуем 6, 7. Нет, давайте 7, 6. 5, 5. Так, включаем. 6, 7, 5, 5. Пожалуйста, умоляю, я уже сколько раз, я уже, кажись, 5-й раз. Пожалуйста. Да нафиг. Нафиг. Так, пропустим сейчас это. Почему тут пропускать нельзя? Это так долго. Фух, пацаны, видимо, показалось. Он сказал так, выпускай, клетка сраная. Ну, я больше не знаю. Давайте 6. Мы же пробовали. Мы пробовали... Блин, я уже сам запутался. Давайте 5, 6, 7, 5. 5, 6, 7, 5. Да нафиг! Я не знаю, 5, 6, 7, 5 уже как-то... Да. Давайте думать опять. Блин, это, кажется, самый длинный видеоролик, который я буду делать. Он, кажется, на час будет. Ну, хотя бы на 20 минут, умоляю. Так, мы продолжаем. Сейчас мы быстренько... Вот, я уже тут все пароль сделал, вот это все. Он что-то мне принес. О, а все больше нельзя. Он, короче, пароль был... я уже не помню. Короче, открыть. Все, я уже открыл дверь. Ой. Я уже вот эту разбил штучку. Я взял вот эти... Короче, вот это открыл, вот это не записалось. Ну, простите, пожалуйста. Так, что тут надо делать? Наверное... Я вспомнил. Погодите, а можно хотя бы залезть как-нибудь? Мы сейчас, пацаны, наверное, пройдем. Опа. Что? Я понял, пацаны. Я понял. Надо, короче, сделать вот так вот. Блин, сейчас заскамим просто этого мамонта. Опа. И все. Он не проберется. Хорошо. И что мы еще делаем? Мы
сюда. А, нет, надо лифт сначала. Лифт. Надо лифт еще открыть. Лифт. Включить. Нет питания. В смысле нет питания? В смысле нет питания? В смысле нет питания? Ой. Это ну что-то напоминает. Ладно. Допустим. Почему нет питания? В смысле? Оп-оп. Сначала нужно поднять лифт, а потом вот эту штучку вставлять. Так, что делаем? Блин, что делаем? Нет питания. Почему нет питания? Может, вот так вот сделать? Хоп. И... Погнали, пацаны, погнали. Мы должны это сделать. Мы должны... Так, ну бегом, пожалуйста. Бегом. Так. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило. Поднимайся бегом, пожалуйста. Быстрей. Пожалуйста. Бегом, пожалуйста. Поднимайся, бегом. Я боюсь. Тут какой-то челик вообще. Или... Блин. Пожалуйста. А ну, живо открой. Давай бегом, пожалуйста. Давай быстрей. Погнали. Давай, пока. Фух. Пацаны. Он там, что ли? Ага. Где ты, черт возьми? Что? Погоди, он там, что ли? Погоди. Я хочу посмотреть. Пацаны, я сбежал в Майнкрафте. Будь ты проклят. Фух. Он же, наверное, сюда не спустится. Никак? Ну, по сути, никак не спустится. Фух, пацаны, я сделал это. Тут какой-то страшный туннель. Ну ладно. Сделаем все возможное, чтоб я... Блин, а что так медленно? Это что? Ой. Вы помогли сбежать еще одной жертве. Нажмите ПКМ, чтобы начать новую игру, или нажмите, чтобы перейти в главное меню. Ребята, я сбежал. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Wolfmine, и всем пока-пока.